Ребятки, с вами Чикин ТВ8. Сегодня мы будем разжигать костер. Сегодня вот такая погодка у нас. Мы на 9-й школе. А можно еще раз перемотать? Можешь перемотать на где его бошкой били? Вот такой процесс костра. Сейчас мы на стадике погуляем. Да, конечно. Чего? Я думала, что конфета. Ай, мусорку выкинул. Какие-то на голову какие-то. Ну, уронили их в детстве. Случайно доктор. И вот теперь кидают фанчики. Кончики, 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 кончики. Здорово. Тебе мантитан. Когда его убил. Сейчас голову на 360 градусов выверну. Ой-ой-ой. Если вы услышали, кажется, одно такое слово, это я на монтаже. Это baby go. Бля. Бляк. Если что, я говорю бляк. Бляк. Это я просто по-другому говорю блачок. Бляк. Угу. Слишком далеко, я думаю. Ну, сойдет. Ой. Эти ребята, если вы не знали, я лимонад. Ты Супермен? Нет. Короче, мы погуляли. Идем к костру. Все нас собирают. Короче, у нас... Сена улетает. Бука! Да. Кто ты чё? Я телепортировался, какого фига? Что не думайте, это не мальчук, фига.
фига, вот фига. Фига это неплохой знак. Плохой знак это вот. Ну и поняли. Это какой знак? Вы сами. Кулачок. Вот этот пальчик поднимать вверх. И вот этот. И у вас получается знак вот такой плохой. А вот это дуля. Дуля это дуля шмака. Шмака. Я люблю булочку шмаку. Шмаком, шмаком. Что за фигня там? Что это? Лабиринт? Нет, это не лабиринт. Это лимонад. Это лимонад. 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 Тик. Лимонад. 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 Пау. Так. Черт.